режима постсоветского 70-летнего э, у нас вытравили чувство собственного достоинства, чувство гордости за то, что мы э, наделены Богом землей самой, одной из самых лучших э, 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 земель в мире, наделена Украина. Но чувство меньшеватости, которое нам прибили еще 20 с лишним лет э, грабительского отношения э, к своей стране, нет, нет основного, нет главного, что рядом э, э, с нами живут. Как почувствовать себя свободным, нет. Свободным можно почувствовать себя дома, в своей семье. А, поэтому без создания территориальных громад, и называйте, как хотите, эти сообщества, снизу построить свою семью, свою страну невозможно. А, как я к этому пришел, не всем рассказываю, но вам, вам скажу в двух словах. Я в 47 лет перешел 7 лет я не видел, я был как самбированный, понимаете? А, то есть я жил как у всех. Задача была заработать денег, поехать летом куда-то отдохнуть, ну, купить какую-то шмотку или поменять машину э, на более престижную или дорогую. А когда я увидел э, две картинки, картинку белую, картинку черную. И мне показать, мне было ясно, э, показано, э, как ты можешь... ты можешь исправить свою жизнь, если будешь жить по делам. И вы знаете, какое чувство, как будто бы кто-то занавес открыл. Ты смотрел спектакль по Станиславскому и все время говорил, я не верю, я живу, но я не верю. А сейчас я верю, я знаю, что есть люди, я знаю, что есть страна, я знаю, что есть рядом со мной те, с которыми можно идти в огонь и в воду и проходить местные трубы. Значит, вот если общество не готово, то ничего нельзя изменить. Для того, чтобы изменить, нужно самим нам измениться, подготовить общество. Если э, у меня дома будет порядок, я буду уважительно относиться к своим близким, я буду дорожить э, своим соседам, своей улицей, своим э, подъездом, э, городом, то тогда и рядом со мной будет неудобно и жить тому, кто привык пить, воровать, э, давать взятки. Понимаете, мы должны построить свое средовище. Вот в этом э Ассоретте, который будет маленькая семья, пусть это будет квартал, район, э пусть это будет маленький город, поселок. Но мы знаем, какой нам нужен милиционер. И мы знаем, что тот милиционер, которого нам назначили сверху, э э система власти, он не будет э охранять моего ребенка и мою жену. А он наоборот подбросит моему ребенку наркотики для того, чтобы я потом ему давал взятку, чтобы он моего ребенка выпустил. Я не выберу в своей громаде судью, который, о котором я все знаю. Я не хочу, чтобы э, судили за мешок картошки человеку давали 10 лет тюрьмы, а тот, кто сидит и ворует бюджет, разворовывают, а бюджет это наши больницы, наши детские сады, наши дороги. Вы понимаете, его выпускают из зала суда, как не, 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 не доказывает злость. Я не хочу такой, такой власти системы. Я хочу систему построить снизу. Я хочу, чтобы те, с кем я жив, жив, живу и общаюсь, отвечали за, за тот участок жизни, в котором мы все находимся. Только снизу. Если мы будем идти по пути... Понимаете? Поэтому, э, друзья мои, я ну, с такой любовью, с, такой, с таким трепетом отношусь. Я буквально э, просматриваю все интернет-ресурсы. Э, вы, вы у нас там как... Мы, хотя мы находимся на востоке, да, в э, Донбассе, но у нас солнце не сходит. Оно у нас постоянно... Игорь, тут и Львиль, и Ивана Франкис, так сам. Но ну, все равно вы, вы ближе, вы ближе к миру, к нормальному европейскому. Понимаете? А мы здесь живем, у нас... Э, Смотрящий наш Епремов, он развалил, со своей командой весь Донбасс разорвал. У нас шахтеры, это люди, ну если бы, вот честно сказать, они спиваются, да? Пьющий народ. Они не хотят думать. Мне очень жаль, мы когда собираемся с ними где-то на, на каком-то мероприятии пустыни, глаза улети. Вот это знаете, рабалеет. Нет. Yeah. Yeah. что я не должен давать взят и не буду этого делать. И как мне трудно, как эти э, бомбюки в погонах э, издеваются над предпринимателями, те, которые хотят приносить пользу государству, которые хотят э, быть самозанятым населением, у которых должно быть чувство ну, гордости там, за, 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 за то дело, которое ты занимаешься. она нам этого не дают делать. Система построена таким образом, что работать честно они не дают. Они пытаются построить свою схему, бандитскую, коррупционную. Если в 90-х годах они в красных пижаках и с битами, то сейчас они ходят с пистолетами в форме и с ксилами. Это то же самое. Вот какую систему нам выстроили, а мы промолчали, мы это съели. А теперь мы пожинаем те плоды, которые, которые мы посеяли. Я вижу нашу задачу. Наши друзья, наши, может быть, наши дети посеять в лицензию, где будет их 300, а потом будет тысяча. Но из, из из искорки только, может, плавно разгореться. И свободу точно так нельзя прийти, э, с, скажем так, с лошадками и с, с, с 10 тысячами подписей к кабинету министров и решить вопросы все. Нет, не будет так. Эти ребята пришли э, сюда не, не на деньги и на хлопок их не испугаешь. Они прошли 90-е годы, они перестреляли себе подобных. Они позабирали у них весь бизнес. Они стали миллионерами, миллиардерами. И теперь сели в духовную раду, как и министров. Им самое главное — крест. И вы думаете, что мы своими подписями и обращениями, и резолюциями заставим эту массу, массу, я ее по-другому не могу назвать, уйти и призвать их к совести? Нет. Единственное, что мы можем сделать, это снизу построить громады. Сделать мэр города в трех районах. Мы его выберем из территориальной громады. Мы знаем, кто его рует. Вот таким образом другого пути нет. А если они нас заставят, то, что они провоцируют сейчас, э, есть у них некоторые такие горячие головы, давайте возьмем виллы, давайте зайдем там э, в город с или пойдем в кабинет министров, перелезем через забор, разобьем стекло и зайдем кому-то помочь. Ну и что дальше? Ну, сядет пару-тройку человек, посидит. А они будут пиариться на всех телеканалах, что вот они, какие хамы, нахалы, подлецы, Нет, ребят, мы люди законопослушные, мы уважаем свою страну, уважаем законы, уважаем Конституцию. У нас хорошая европейская Конституция, только мы по ней не живем. Понимаете? Она нужно заставить. У нас есть закон, мы вас взяли на работу, дали вам пистолеты, купили вам форму, Поэтому будьте добры, работайте на громаду. А если вы на громаду не работаете, мы не даем вам карплат, мы не будем оплатить налоги. То есть нам нужно снизу. Им оставим эти налоги громад, в территориальной громаде, в основном 10 милиционеров, ни одного. А вы, риски не будете нам сюда возвращать потом 80% денег. Не будет такого. Они, у нас, они нас грабят каждый день. Каждый день они у нас собирают деньги. Покупая буханку хлеба в магазине, вы платите 20% этим погонкам. Вы понимаете, как они нас обложили со всех сторон? Не хочу занимать вашего времени много и долго. Я знаю, что если нет почты... а перезагрузить ее тут то можно только снизу, не сверху. Через смотрящих мы ничего не решим. Вместо Ефремова придет э, другой какой-то там из партии регионов. И, и тогда я вообще мое глубокое убеждение, что прокуратуру и партию регионов нужно, ну, уничтожить неправильное слово, запретить. Прокуратуру и партию регионов просто запретить. Ой. Большой привет вам из Луганска. Мы э, с Игорем Гурдюковым на постоянной связи находимся. Я в курсе всех тех процессов, которые в Львове проходят. Мы на вас смотрим, вот как, знаете, снизу вверх. Вы свет, свет в темном Поэтому авангард – это Львов. Это западная Украина, это центр Украины. А я думаю, у нас если появятся средства, силы появятся, то мы поедем в Киев, будем будоражить Киев, потому что киевляне ожиреют немножечко. Они э, думают, что если мы со всех уголков Украины туда съезжаемся на 2-3-5 тысячную акцию, а у них времени видите ли нет выйти и поддержать нас, да, то нужно их как-то на место поставить. Так что надо будет туда нашу команду э, направить и немножко им прически немножко поменять. А то они слишком заживали. Все, все, деньги бюджета и бюджетные государственные идут в Киев. У них там самые дешевые оплаты за газ, за свет, за воду. У них шикарное метро. Они э, чувствуют себя в европейской э, столице. Вот. А мы здесь все живем для того, чтобы по, по нам туда деньги собрать. Нет, ребята, давайте будем по-честному будем по справедливому. Вот. поэтому спасибо вам большое за внимание. Без территориальных громады, того понимания, что э, кроме нас самих нам никто не поможет, движение вперед не будет.